Ну а всем привет, с вами я, Янчик Готием. Давно не было видео на моем канале, не так ли? И да, ставь лайк, если тебе больше 11 лет. Сидел как-то и подумал, а почему бы не создать свой ремикс, взяв видео, ну, там, где девушка поет, и какой-нибудь ремикс, и совместить их. Для начала я взял вот это вот видео с ее шикарным вокалом. Улетай на крыльях ветра, ты в край родной, родная песня наша. Ну, для начала мне нужно было скачать программку. Эта программка называется Edging Mix или что-то типа этого. Извините за мой английский, конечно, я не англичанин. И начал сводить. Я, конечно, тупанул и не начал запись во время своего, ну, сведения. Ну, что-то типа этого. За основу я взял за основу трек «Улетай на крыльях на крыльях ветра, добро ремикс». Метра. И начал сводить. Ну, как я сводил, у меня не получится показать. Ну, вы же все знаете этот ремикс «Добро улетай на крыльях ветра». Ну, а кто не знает, сейчас я его вам вставлю. Вот этот вот ремикс, конечно, я долго не могу его включать из-за авторских прав. Ну что ж, приступим теперь слушать мой ремикс. 3, 2, 1. Включаю. Улетай